Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседа у камина». И мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря, игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Еще раз огромное спасибо вам за приглашение. У нас, кстати, с вами сегодня 30-й выпуск, юбилейный. 19 августа православные верующие празднуют Яблочный Спас. И на этот же день приходится церковное торжество Преображения Господня. Верующие в этот день вспоминают евангельское событие на горе Фавор. Вот согласно легенде, Иисус Христос повел на вершину горы своих учеников и предстал во всем своем величии. Верующие считают, что Иисус таким образом решил показать людям, как в будущем преобразится мир. Отец Филарет, расскажите, пожалуйста, об этом празднике, его обряды, традиции, обычаи. Прежде всего мы говорим о том, что это преображение. И смысл этого дня заключается в тропаре, то есть в молитве праздника. «Преобразился и сед на горе Христе Божий, показав ученикам своим славу свою». Преображение на горе происходит за несколько дней до страдания Христа, за некоторое время. Поэтому, преображаясь перед учениками, он показывает то, что он не просто проповедник, человек, который нес какие-то моральные, нравственные устои, а это настоящий Мессия, то есть тот, которого ждали. И ведь сам факт преображения на горе – это изменение его, как они увидели ученики, потому что лицо его стало как солнце, одежды белыми, как снег. То есть вот это явление, это чудо, это знамение для того, чтобы укрепить учеников своих перед теми сложными испытаниями, которые им придется пройти буквально через некоторое время, когда Господь Иисус Христос будет предан, когда Он будет над ним издеваться, предадут его на смерть позорную ради спасения человеческого рода. Он сам себя отдаст в жертву для спасения нас, каждого человека. А уже говоря о народной стороне, безусловно, мы, живущие на земле, мы все лето заботимся о нашем будущем урожае. И к этому времени уже поспевают плоды, яблоки, виноград, другие фрукты и даже овощи. В наших деревнях верующие люди приносят в храмы свои плоды овощные. И вы знаете, даже и тыкву приносят, да, безусловно. Все, что земля родит человеку на пропитание зимы большие у нас, в зимний период. Поэтому, безусловно, мы приносим в этот день, в день преображения Господня, фрукты, отсюда и называют, да, и там яблочный спас, простонародье. Вот. Но самое главное, нужно нам с вами понимать, что вот этот акт принесения фруктов, овощей, винограда, всего прочего, это всего лишь благодарственная молитва, когда мы благодарим Господа за то, что Он дал нам и дожди, дал нам и солнышко, дал нам плодородие земли, которое принесло нам вот эти вот все плоды, нужные для нас, как я уже сказал, в зимний период. Поэтому, конечно, мы после божественной литургии в день преображения Господня читаем специальные молитвы, мы окропляем святой водой наши плоды, верующие что-то оставляют для храма, обязательно, конечно, несут домой, чтобы поделиться этими плодами со своими близкими и, наверное, еще раз поблагодарить Господа Бога. Вот так вот кратко об этом празднике. Об этом празднике, безусловно, будет говориться и на литургии, и на всеночном бдении накануне. Будут читаться евангельские отрывки, которые рассказывают, потому что день преображения Господня, он занесен в Евангелие, Евангелие нам рассказывает об этом интересном событии. А если вы говорите о самом названии, вот яблочный спас, медовый, ореховый спас, ну, это простонародье, потому что в какой-то день люди что-то приносили для того, чтобы получить благословение, поблагодарить Господа Бога. Еще раз хочу, в день преображения приносили плоды. Ну, что у нас, конечно, виноград не растет, как бы хотелось в южных странах, да, вот яблоки, груши, все это есть в изобилии, поэтому люди приносят именно свои плоды, то, что уродила земля в этом году. Вот сейчас, когда мы подъезжали к Никольской обители, уже в который раз стоит огромный круизный лайнер. Лето продолжается, приезжают туристы. Отец Филарет, наверняка вы общаетесь со многими. Были бы какие-нибудь интересные встречи, интересные истории? Если есть, то поделитесь, пожалуйста. Историй на самом деле много, и вот я хочу поблагодарить, во-первых, нашу программу, которая выходит уже на протяжении практически 2 лет.
И не только программу эту, но и программу, в которой я принимаю участие, которая называется «Беседы с батюшкой», и наш телеканал «Союз», который транслирует вот эту программу из глубинки, можно сказать, да, нашей страны. Старая Ладога небольшое поселение Ленинградской области, но все-таки очень значимое. И вот буквально на прошлой неделе нам на телефон позвонила женщина из Санкт-Петербурга, которая является постоянной телезрительницей. Она постоянно смотрит, ее зовут Валентина. И вот мы с ней встретились для того, чтобы она настолько прониклась нашими проблемами, о которых мы рассказываем, да, о наших монастырях, о наших храмах полуразрушенных, да, о жизни братьев, монахов. Вот она настолько прониклась, что она принесла какой-то такой незатейливый, собрала помощь для монастыря, купила какие-то иконки, подарила нам календарики, там, посуду чайную принесла. То есть, вот вы знаете, дала поминовение на монастырь. И я очень, наверное, благодарен вот нашей программе, вообще нашему труду, который мы с вами делаем, потому что для людей, которые увидят это, послушают нас, это, можно сказать, такой глоток свежей воды в духовной жизни. И я очень благодарен матушке Валентине, которая вот так вот, она очень простой человек. Если посмотреть, она потомок эмигрантов, вот тех людей, которые были вынуждены уехать из России в годы гражданской войны. Очень интеллигентная женщина, поэтому я очень ее благодарю. И хочу сказать, что все, что вы передали, мы привезли в монастырь, отдали братьям, монахам. Поэтому все это очень пригодится и будет нами востребовано. Очень рады, что у нас такие зрители, такие люди вообще у нас. Ну и раз уж мы заговорили о наших зрителях, то пришло время перейти к ответам на их вопросы. А их нам присылают со всех уголков страны, благодаря широкой аудитории телеканала «Союз». Мне 33 года. С детства хожу в церковь, но так и не понял, для чего нужны церковные праздники. Такой вопрос прислали. Интересный вопрос, но на самом деле отвечу просто. Вот в нашей жизни ведь бывают разные события. Дни рождения, когда мы закончили институт, пошли в армию, когда мы образовали семью, когда у нас родились дети. У нас в нашей жизни огромное количество событий, которые так или иначе связаны с нашим бытием, с нашей земной жизнью. А что касается в духовной жизни, то любое упоминание, любой праздник в церковном календаре – это, безусловно, напоминание, во-первых, или о событии из Евангелия, как вот преображение Господне, да, возможно, события из жизни святых, угодников Божьих, которые для нас, для верующих, являются примером для подражания, потому что они наши герои, они через свою жизнь, через великую веру в Господа Бога укреплялись и укрепляют нас. Поэтому события, праздники, любой праздник, он несет определенную смысловую нагрузку. И мы должны не просто вспоминать какое-то событие из Евангелия, из Библии, возможно, да, там, из святых отцов, а мы, конечно же, должны понимать, мы должны понимать смысл этого дня. Да? Поэтому вот, о чем мы говорили, преображение, небольшое толкование дня я дал, да? То же самое здесь. Все, что связано с жизнью Господа Иисуса Христа, это все связано с спасением человеческого рода. Поэтому здесь это очень, очень важно. Если Ветхий Завет, он жил в ожидании пришествия в мир Мессии, то Новый Завет – это Мессия в этом мире. Поэтому, безусловно, мы вспоминаем события Рождества Христова, Крещения и Преображения. Мы вспоминаем дни памяти и жизни Богородицы, которая так или иначе стала Матерью Всевышнего, и она показала нам пример служения Богу, беззаветного служения Богу, беззаветной любви к Господу, который мы тоже должны принимать для себя и учиться этому, потому что это примеры, еще раз хочу сказать, для подражания. Поэтому праздники в церковном календаре, они не случайны, они обязательно нужны для каждого человека, верующего человека. И важны, в свою очередь, тоже. Да. Апостолу Павлу Господь сказал: «Довольно тебе благодати моей, сила моя совершается в немощи». Как это понять, сила в немощи? И как это относится к нам, простым людям, в нашей обычной жизни? Я читал очень много толкований на это место. Да, это место. И даже там есть такое, что «дан мне ангел, пакостник, сатанин, да деять плоти моей». Да? То есть многие толкователи приводят этот отрывок, как у апостола была какая-то немощь телесная,
которое его очень тревожило, и он очень от этого страдал. У нас у каждого есть свои определенные немощи. Кто-то болеет сахарным диабетом и всю жизнь несет эту болезнь, да? У кого-то там что-то, язва, все прочее. Вот что-то подобное, я читал одно толкование, а сейчас уже точно не скажу у кого, что апостол Павла был какой-то недуг телесный, который очень сильно его беспокоил. Но Господь ему сказал, что довольно тебе моей благодати, ибо моя сила в немощи совершается. То есть через слабых людей, зачастую людей болящих, зачастую людей несовершенных совершается Божья сила, как через апостола. Апостолы, которые были немощными людьми, в основном это были рыбаки, совершенно неграмотные люди. Если мы говорим об апостоле Павле, то это был очень образованный человек. Остальные были простолюдины. Так вот через этих простолюдинов, через простых апостолов, через простых рыбаков, немощных, слабых, Господь явился в этом мире. Господь был проповедан по всему миру. Вот это смысл этих слов. Спасибо. А дальше очень интересный вопрос. Скажите, ходят ли на исповедь сами священники? Если да, то кому исповедуются они? Безусловно, священники исповедуются. Если мы берем наш Староладожский Никольский монастырь, как и в любой монашеской обители, есть духовники. То есть священник, духовник, который исповедует всю братью. Начиная от игумена, кончая до последних послушников и трудников. То есть исповедь – это очень важное таинство, к которому должны подходить все, без исключения, в том числе и священнослужители. Даже у епископов, даже у патриарха есть свой духовник, есть свой священник. Да, мы знаем, что у нашего святейшего наш духовник – это старец Илий, который в прошлом году у нас побывал в обители, и мы очень были рады этому приезду. Так вот, у святейшего, даже у патриарха есть духовник, поэтому у каждого священнослужителя есть священник. Если это монастырь, то духовник монастыря. Если это епархия, то есть епархиальный духовник, к которому можно прийти поисповедоваться. Зачастую священники исповедуются друг у друга перед божественной литургией. Это тоже очень хорошая традиция, обычай. Поэтому священнослужители тоже исповедуются в обычных условиях, непременно всегда, потому что таинство исповеди, так же как и таинство причастия, елеосвящения или соборования, это все необходимо для человека, в том числе и священнослужителя. То есть пословица «сапожник без сапог» к вам не относится? Нет, не относится. Что такое икона? И чем она отличается от картины? И вообще, какова ее роль для христианства? Мы вспоминаем с вами 8-й год. Это, если не ошибаюсь, 787 год. Это 7-й Вселенский собор. В истории Древней Церкви было несколько таких вот собраний больших, 7 Вселенских соборов, которые решали важные богословские проблемы Церкви. И вот 7-й Вселенский собор рассматривал в том числе проблему почитания икон, потому что вот перед этим собором несколько лет мы видим в истории Церкви такой период, который носит название, вошел в историю, носит название как период иконоборчества, когда начали снимать иконы со стен, иконы начали уничтожать, начали преследовать тех, кто почитал образы святые. Поэтому в христианской традиции на икону мы смотрим как на образ. И даже 7-й Вселенский собор провозгласил такую формулировку: «Взирая на образ, умом восходим к первообразу». То есть икона – это фотография, это отпечаток. Вот сегодня у нас с вами, я всегда хорошо привожу очень хороший пример. У нас сегодня есть телефоны. И в телефонах зачастую мы храним фотографии наших близких, любимых, родителей, детей, жен, супругов. Да? И вот если нам иногда бывает тоскливо, а наши любимые люди куда-то уезжают, или мы уезжаем за 3-9 земель, то чтобы как-то вспомнить о наших близких, мы просматриваем фотографии. Но это не значит, что фотография для нас идол, это не значит, что фотографию мы любим больше того человека, кто на ней изображен. Вот так же и здесь. Икона стала возможна благодаря тому, что Господь стал человеком. В Ветхом Завете изображать божество было безумием. В Ветхом Завете Бога никак нельзя было изобразить. А в Новом Завете мы изображаем воипостезированную человеческую природу. То есть человек через божественное лицо.
человеческая природа через божественное лицо, да, она получает вот эту такую вот форму, да, и вторая ипостась Святой Троицы становится видимой частью этого мира. Поэтому, безусловно, Господь был точно таким же похож, как и мы, только без греха. Господь родился неестественным способом, чудесным способом, преодолев вот это вот, избежав влияния вот этой вот греховной природы, которая есть у каждого человека. Поэтому, конечно, взирая на образ, мы умом восходим к первообразу. Икона отличается от картины, икона отличается от каких-то изображений человеческих тем, что это изображение святых, это изображение святости. Да, мы взираем на Господа, мы взираем на икону Богородицы, мы обращаемся, не иконе молимся, потому что часто говорят и делают ошибку, какой иконе помолиться. Мы молимся не иконе, а молимся тому, кто изображен на святому образу. На святом образе. Поэтому мы молимся Богородице, не иконе Богородицы, а обращаемся к Богородице. Мы молимся не иконе Николая Чудотворца, а молимся самому Николаю Чудотворцу. Вот это вот обязательно очень нужно помнить. Ну и в продолжении темы следующий вопрос. Телезритель спрашивает, почему мироточат иконы? С чем это связано? Ну и что это такое? Насколько мы придаем этому значению? Вы знаете, что при патриархе Московском всея Руси, нашем святейшем патриархе, есть целая комиссия ученых, которая зачастую расследует вот такие вот чудесные события. И в нашей жизни есть, допустим, не только случаи мироточения каких-то образов. Эти образы исследуются. То миро, которое выпускается из иконы, оно тоже подвергается определенным исследованиям. Да? То есть ученые даже рассматривают некоторые чудесные события, но они только констатируют, что это действительно необычное происходит явление, больше вопросов, чем ответов. Существуют некие еще такие чудесные события, когда, допустим, икона отпечатывается на стекле. Да, вот в мою бытность, когда я служил на Сахалине, к нам привозили икону «Призрено смирение». Это довольно большая икона Богородицы, и удивительно, что на стекле с обратной стороны вот как бы такой негатив. Заметили, икона почернела. Думаю, ну что ж такое, почему она почернела? А когда сняли стекло, то увидели, что на стекле, как таким серебристым налетом, вот такой негатив, да, как сказать, позитив, негатив, вот изображение Богородицы, призванное смирение, которое находилось. Поэтому есть вещи очень необъяснимые, почему так происходит. Но для нас, христиан, мы не ищем чудес. А, наверное, это вот такие звонки для людей сомневающихся, знаки, да, для людей сомневающихся, что Господь рядом, что вот небесное иногда входит в нашу жизнь такими проявлениями. Существует, конечно, это не так часто происходит, но эти вещи существуют. Кстати говоря, в нашем монастыре Черниговская икона Престой Богородицы, по свидетельству многих людей в свое время, когда находилась еще не в церкви, а находилась у светских людей, она мироточила, поэтому они ее называли, что плачущая икона, да, там нехорошая икона, черная икона. Вот. А когда Богородица Черниговская наша пришла, икона Богородицы Черниговская пришла к нам в храм, когда она была отреставрирована, она успокоилась, и, безусловно, она прекратила плакать, прекратила мироточить, потому что обрела свой дом, свое место, и защищает сегодня Богородица нас через этот образ. Следующий вопрос. Можно ли причинить боль Богу? Давайте мы начнем с того, что Господь неизменяем. Бог не может, хотя в Евангелии, и не в Евангелии, а в Библии часто мы видим, что Господь рассердился, Господь прогневался, Господь еще что-то, да, отвратил свое лицо. То есть это всего лишь нравственная, назидательная сторона для человека. Бог не изменяем, Бог Он всегда добро, Он всегда любовь, Он всегда спокойствие, если можно так сказать, да, Он абсолют, Господь всегда гармония. Но когда я делаю противное Ему, я чувствую угрызение совести. Вот Господь каждому человеку дал очень такое яркое орудие нравственности, да, это совесть. Совесть – это голос Божий в моей жизни. И когда я делаю что-то нехорошее, я чувствую на себя угрызение вот этой совести, голоса Божьего в моем сознании. Поэтому, когда я говорю, что Господь
обидел Господа. Я говорю о том, что констатирую, что я своими грехами отдаляюсь от Него. Не то, что Он разозлился, отвернулся от меня. Бог никогда нас не бросает, Он всегда. Понимаете, вот, чтобы до конца осознать вот этот момент, мы давайте откроем 10 заповедей. Да, берем Ветхий Завет, 10 заповедей. Не убивай, не укради, почитай отца, матерь твою, да. Я Господь Бог твой, не делай других богов себе, да. И не унывай, там, не завидуй. Какие заповеди есть. А в Новом Завете вообще Господь сказал, 2 заповеди нужно соблюдать. Возлюби Господа Бога и возлюби ближнего, как сам себя любишь. Все. Так вот, когда мы нарушаем эти заповеди, видите, Господь, Он абсолют, Он дал нам вот эти нормы, которые делают нас счастливыми и нормальными людьми. Но когда человек ворует, убивает, еще какие-то вещи делает противные Божьим заповедям, он наказывает сам себя. Ну и вот мы касались тоже вопроса окружающего мира. Есть законы природы. Законы природы, они железные, их поменять нельзя. И мы всегда приводим пример, если вы подниметесь на 9-этажный дом и решите спрыгнуть вниз, да, вы не полетите как птица, но есть закон всемирного тяготения, который припечатает вас к земле. Закон термодинамики. Раскалите сковороду и положите. Вы этот закон не увидите, но вы его почувствуете. Когда вы на раскаленную сковороду, не дай Бог, положите свою руку, вы получите жесточайший ожог. Законы природы, они железные. Кто сотворил законы? Господь. Ученые они открывают. Ученые не изобретают законов. Они всего лишь нам растолковывают, как это работает. Почему это работает? И я еще хочу сказать, что в ученом мире очень много вопросов, касающихся и законов природы, и бытия человека, и прочее, прочее. Всегда приводишь пример. Посмотрите, пока не изобрели микроскоп, не узнали, что в капельке воды, оказывается, там целый микромир. Микромир маленький, да. Ученые до сих пор не могут понять тайну крови человеческой, потому что это тоже такая субстанция удивительная по своему. Да, порезали пальчик, а вот она имеет возможность все это восстанавливать. Поэтому мы говорим о том, что Господь, Он всегда добрый, но нас наказывают наши греховные поступки и дела. Нас наказывают законы природы, которые установлены Господом Богом, поэтому которые надо исполнять, на которых надо обязательно оборачиваться. И вот в продолжении темы. Почему, оскорбляя Бога, можно очень жестоко поплатиться? В древности не было наказания за богохульство и кощунство. Считалось, что если Бог всемогущ, то Он сам себя сможет защитить. И какая судьба ждет богохульников и кощунников? Мы совершенно разные по составу, что ли, потому что Господь есть Творец, а мы творение. Господь повелитель мира, мы всего лишь рабы этого мира, зачастую рабы греха бываем, когда следуем в своих похотях, страстях и прочее. Вот. Господь, Он не боится наших нехороших слов. Но эти нехорошие слова, они наносят психическое изменение тому, кто ругает. Вот, допустим, я всегда привожу пример, а этот пример тоже поучителен. Да? Были в свое время, в 90-е годы, различные сектантские организации, тоталитарные секты, которые что сделали? Понятно, что они полностью окутывали человека сетями, да, так сказать, духовной любви и всего прочего, в кавычках. Да. Но в одной из сект была такая церемония отречения от родителей. Человек должен был пойти на могилу, простите, пожалуйста, наплевать на могилу своей матери, обозвать ее нехорошим словом, тем самым покончив с греховодницей и все прочее. Вы понимаете, насколько иногда нужно психически быть ненормальным человеком, чтобы переступить через нормы. Потому что что такое родитель, что такое отец и мать? Это то святое, которое, переступив через которое. Самое ужасное, да, когда зачастую дети поднимают руки свои на родителей. Что касается богохульников, конечно, всегда, во все времена, и даже сегодня, есть люди, которые смеются над Богом. Но знаете, есть очень хорошая пословица: смеется тот, кто смеется последний. А еще одна есть пословица хорошая: не плюй в колодец, придется напиться воды. И мы видим примеры,
когда человек был богохульник, когда человек вел греховный образ жизни, когда человек вообще ничего не признавал, но вдруг что-то происходило, и он становился верующим человеком. Почему так? Что это такое? И здесь, конечно, Господь простит человеку его прежний нехороший образ жизни. Мы же можем вредить Богу, когда живем неправильно. Не значит ругать Бога, ругать там церковь, священнослужителей. А когда мы, вроде бы христиане, а живем неподобающе, вот тем самым мы унижаем Божие имя. Мы унижаем имя себя как христиан. Поэтому, безусловно, будучи верующими людьми, мы обязательно должны следить, чтобы ни один поступок наш, ни одно наше дело, ни одно наше желание не оскорбляло Бога, имя Божие, имя христианина. Потому что грех, он всегда разрушает, и грех, он не приносит человеку никакой пользы. Вот я бы так ответил. Наказание богохульникам, как таковой Господь, я думаю, что они ему ничего не могут сделать, но наказание для них будет смерть. Потому что смерть, она ставит точку во всей деятельности человека. Вот если бы не смерть, мы бы не знали, что сделал бы вот это исчадие ада Гитлер, сколько бы он народов еще погубил, если бы не смерть телесная и не конец его бесславный. Поэтому, когда мы видим, как человек издевается над именем Божьим и хулит Бога, допустим, да, не верит в Него, смеется над Ним. Но вы знаете, вот еще я говорю, смеется тот, кто смеется последний. Потому что огромное количество людей верят в Бога. Ученые верят в Бога. Также есть ученые, которые не верят в Него. Посмотрите великолепные картины. Художники, композиторы, архитекторы, которые во имя Бога строили, писали, сочиняли те вещи, которых мы сегодня восторгаемся, которые нельзя больше повторить. То есть огромное количество людей разных профессий. Разных профессий, убеждений и прочее. Поэтому вот сложный вопрос, но вкратце я бы ответил так. Спасибо. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интереснейшую беседу, заслушался. К сожалению, время нашей программы подходит к концу. И в преддверии праздника Преображения Господня я вас попрошу уже по традиции обратиться к нашим телезрителям, к вашим прихожанам, к людям. Да, братья и сестры, я, безусловно, хочу поздравить вас с наступающим праздником Преображения Господня. И, как мы сегодня уже говорили в нашей беседе, любой день, любой праздник, который мы видим в церковном календаре, это все тоже создано для нашего назидания. Поэтому нужно поучаться в нашей вере, надо изучать основы христианства, для того, чтобы мы в трудную минуту могли черпать знания, этими знаниями делиться с близкими нашими людьми. Безусловно, снова и снова хочу, чтобы Господь хранил на всех путях вашей жизни, всех вас от нехороших моментов, от греха прежде всего. И самого-самого хорошего и светлого я желаю каждому из вас. Еще раз огромное спасибо. Я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, присылайте ваши вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.